Требования воинских поставок, приказы командиров и начальников. Минус достойно выполнять воинский долг, мужественно защищать свободу, независимость, конституционный строй России, народ и отечество старший лейтенант, глава военную присягу принял. Я, грустно Вадим Вячеславович, торжественно присягаю за верность своей родине, Российской Федерации. Примусь свято соблюдать ее конституцию и законы. Строго выполнять требования... Служу ...приказы командиров и начальников. Дай строй. Есть. выполнять воинский долг. Мужественно защищать свободу, независимость и конституционный строй России. Народ и отечество. Ведовой Буров. Да. Для принятия военной Там, присяги ко мне. Есть.